Ты хорошо свой первый бой? Да, добрый помню, но я бы не сказал, бы, что это первый такой бой был. Мы тогда приехали в Бахмут, тогда он назывался Артемовск, и закрепились под вечер. К школ... Это мы из Киева сделали марш, Киев-Донбасс, и нас разместили в педучилище, в педагогическом училище. И мы только заехали, начали размещаться. Оно уже потемнело, мы не знали локацию эту что с тыла этой школы, этого училища, что слева, что справа, было темно. И мы как бы заехали. И откуда за ним возьмись, потом начали стрелять. Угу. Ну просто вот с улицы, там с леса, не с леса, а с парка. Ну все там растерялись, не знали, что делать, куда бежать, еще не понимали, где занимать огневые точки. Еще не... Ну мы вот только-только, как говорится, с корабля на бал. Мы только вот заселились. Даже еще карематы свои не разложили. Ну и короче побегали и начали тоже стрелять во все стороны. Вот откуда был по нам произведен огонь. И уже на следующий день мы уже поняли, откуда по нам стреляли, и уже сделали там огневые точки и уже ждали противника. И на следующую ночь, а не на ночь, а на утро опять случилось. Джип подъехал, из джипа выскочили группа людей и ударили гранатометом по нашему зданию. Вот. Как бы, ну, если это назвать первым боем можно, то это был первый бой.